Здравствуйте, уважаемые друзья, коллеги, партнеры, клиенты. Я данными размышлениями начинаю новый цикл, которым я хотел бы показать целую серию различных аспектов, моментов, касающихся где-то и биржевого рынка, где-то поведения рынка капиталов мировых, экономик различных стран. Где-то я хотел бы просто поговорить о различных научных аспектах финансового планирования и так далее, и так далее. И одна из целей, которые я преследую, начиная этот цикл, а может быть даже не одна из целей, даже, наверное, скорее всего, что несколько целей, это прежде всего обозначить какие-то базовые позиции, которые есть лично у меня и у компании Asian Holding, которая предлагает нашим и клиентам, и просто тем, кто интересуется. И также я бы хотел бы обозначить те позиции, которые искажаются в процессе транслирования той информации, которая поступает от меня, от наших представителей. Ведь мы делаем очень много различных презентаций. Я лично читаю лекции, написал несколько учебников. И многое из того, что мы предлагаем, каким-то образом трансформируется, редактируется. Иногда редактируется очень некорректно. Известно, что сегодня интернет-ресурсы позволяют представлять информацию практически любым человеком. И эти люди берут эту информацию и представляют ее иногда так, что она часто не похожа на оригинал. Поэтому мне бы сейчас хотелось бы максимально сделать так, чтобы именно первичная информация, первичные оригиналы доходили до людей. Этими циклами, я их специально назвал «капитальные размышления». Почему капитальные? Потому что здесь имеется несколько смыслов в этом слове «капитальный». Капитальный от слова «капиталы», то есть мы будем, конечно же, смотреть, как работают капиталы на человека. И капитальные размышления имеются в виду базовые, чисто человеческие капиталы, которые свойственны тем или иным людям и которые живут по тем или иным принципам. Мы будем ими делиться, набирать информацию. Если эта информация будет интересна, пожалуйста, ставьте лайки, дизлайки. Единственное, что мне хотелось бы, избежать разного рода некорректных обсуждений. Поэтому, если будут появляться некорректные обсуждения, то, пожалуйста, сообщайте об этом, и мы просто прекратим, что ли, это наше с вами общение. Хотя мне кажется, что от этого никто не выиграет. Обзоры рынка я здесь не буду делать. Конечно, иногда я буду касаться каких-то наиболее оперативных моментов, рассказывать, как и что работает. Но, тем не менее, главный акцент по обзорам рынка будет делаться на наших традиционных вебинарах, на которые я вас приглашаю. Приглашаю прежде всего наших клиентов, сотрудников. Это закрытые обзоры рынка, где я очень подробно рассказываю о разных аспектах, о движениях капиталов, о состоянии экономик различных стран, о наших возможностях по инвестированию, по страхованию и так далее, о том, что ожидать нам на рынке. Все это обсуждается на наших вебинарах. Здесь же мне хотелось не столько обсуждать это обзоры рынка и ситуацию на рынках капиталов, сколько, в общем-то, просто по-человечески поговорить о вопросах финансового планирования, о наших жизненных темах, может быть, какие-то будут иные нюансы и аспекты затронуты. И первой темой, которую я выбрал для обсуждения, называется «Не влюбляйтесь в специфический актив». Под словом «актив» имеется в виду и биржевой актив, это может быть акции каких-то корпораций, это могут быть облигации, это может быть недвижимость, в которую так влюблены многие из наших
клиентов, особенно с территории России. Почему-то они очень считают недвижимость буквально чуть ли не самым надежным источником инвестиций или объектом инвестиций, куда можно вложиться, и это очень все крепко, надежно, будет всегда работать, с чем я, в общем-то, не согласен, потому что недвижимость также имеет свойство изменяться в своей стоимости, в своей значимости и менять свои характеристики по мере того, что происходит на рынке и как формируются рыночные обстоятельства. Эту концепцию «не влюбляйся в свой актив», в какой-то один актив, и потом держи его в любых ситуациях рыночных, неважно зачем. Она была, в общем-то, обозначена когда-то моим духовным наставником Уильямом О'Нилом, и я с тех пор ее запомнил. И с тех пор я научился выбирать только те активы, которые действительно и перспективно приносят прибыль, чего бы это ни стоило. Особенно сейчас очень стало популярны такие вот, я их называю, волшебно-притягательные активы в виде криптовалют. Это может быть и биткоины, или еще какие-то, и лайткоины, и иные валюты, в которые народ инвестирует как сумасшедший. И в прошлом году он потерял, кто-то потерял 10 тысяч, 20 тысяч, кто-то потерял 100 тысяч, а кто-то потерял и миллионы долларов. И вот об этом мы с вами тоже будем говорить. Как избежать того, чтобы не попасться на удочку любимого актива. Далее я вам покажу, в общем-то, графики, небольшую презентацию, которую мы с вами обсудим и посмотрим, как же это все работает. Главное, запомните, никогда, ни при каких обстоятельствах не влюбляйтесь в биржевые активы, не влюбляйтесь в любые иные активы, валютные, биржевые, недвижимости и так далее, так далее. Это просто опасно. Это чревато тем, что вы можете потерять огромные деньги, а может быть даже и все деньги, которые у вас накопились. И не ведитесь на удочку псевдоспециалистов, псевдоэкспертов, которые будут говорить: ах, покупайте тогда, когда это очень дешево, покупайте, потому что видите, как в прошлом году была цена в 10 раз выше, сейчас у вас есть новая возможность купить эти активы дешевыми ценами, и вы однозначно вернетесь обратно на те же самые рубежи. Вот давайте теперь и посмотрим более подробно, а что же у нас тут происходит. Так, дорогие друзья, давайте посмотрим, что у нас происходит с нашими активами. Вот давайте, к примеру, возьмем компанию Apple. Мы видим, что компания Apple – это известная компания, достаточно хорошо стоящая на ногах, продающая продукты по всему миру. Эти продукты пользуются успехом. И мы видим график за последние 5 лет, когда компания достаточно успешно развивалась, ее акции росли. Мы видим, что 5 лет назад она стоила $75, потом она подскакивает до $225 за акцию. И начиная с конца лета и по сегодняшний день, она вдруг неожиданно обрушается. Конечно, если бы мы влюблены в этот актив, то безусловно, что мы вместе со всеми начали бы терять свои инвестиции и потеряли бы достаточно много. Посмотрите, с 225 до 153 это более четверти, даже почти 1/3, как мы теряем денежные средства. Возникает вопрос, а зачем тогда инвестировать в такой актив, даже если он просто супер-супер прекрасный? Посмотрим еще. Посмотрите, сектор недвижимости. Это опять-таки за последние 5 лет, и мы вспомним, что когда-то он развивался достаточно неплохо. Посмотрите, 5 лет назад акция стоила $72.50. Это мы смотрим на RWR, это ETF, который отражает поведение недвижимости. И через какое-то время она вырастает до 97, потом она вырастает еще и выше, но при этом она падает, опять растет, опять падает, опять растет и уходит таким образом в стагнационный рисунок. То есть практически недвижимость стагнирует. А ведь не секрет, что существуют такие вещи, как инфляция, существует,
в общем-то, которая поедает наши накопления. И получается, что с 2015 года, когда она доросла почти до $100, и по сегодняшний день, когда она стоит всего лишь $91, она просто недвижимость ничего не приносит. Она ничего не дает. Это ярко и наглядно видно, в общем-то, достаточно хорошо. Ну, посмотрим. Вот любители биткоина. Вот посмотрим, как он выглядел за последние 5 лет, график. Мы видим, что да, в 2017 году биткоин, цена его начала восхождение, вырастает почти аж до 20 тысяч долларов за один коин. И что происходит потом? Совершенно ясно, что существует такой закон, что все, что высоко выросло, обязано просто обрушиться, обязано упасть. И совершенно точно биткоин начинает падать. Те, кто уговаривал вас, еще раз хочу повторить, такие псевдоспециалисты уговаривали вас, да не волнуйтесь, это все временно, давайте скорее, посмотрите, он сейчас вернется. И вот небось вот в этой точке, так точно, в первой точке надлома, говорили, да вот посмотрите, он же возвращается. Но все работает по четким законам рынка и законам психологии. Начинает оно опять падать, опять отскакивает, падает еще ниже, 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 ниже. И вот тут наверняка вот на этом участке, который я сейчас обрисовываю курсором, наверняка говорили вам, да нет, давайте мы сейчас еще заработаем на этом. Но он проваливается еще ниже. И давайте взглянем на более короткий период, он более детально нам показывает. Видите, за последние 2 года даже намека нет на то, чтобы он возвращался. Еще раз хочу подчеркнуть, я не против биткоина, я не против криптовалют. Если криптовалюта или какой-то иной актив будет нам давать какие-то действительно прибыли и будет показывать с фундаментальной точки зрения, фундаментальным анализом, либо с технической точки зрения, по графикам, по формулам, будет показывать какие-то перспективы, мы, безусловно, будем сюда инвестировать. Но сегодня это падение, падение, падение и падение. И если вы влюблены в этот актив, вы просто сегодня тратите зря время, если вы до сих пор инвестируете в биткоин. Это пустая трата времени, еще и огромные риски, и еще потенциальная возможность потерять еще больше. Давайте посмотрим за последний год. Может быть, график последнего года нам покажет что-нибудь, какие-то перспективы роста. И что же мы видим? Мы опять видим, что он опять падает, и опять ничего не происходит. На секунду вернемся обратно. Ведь у нас же гистограммы показывают, что и интерес вдумчивых инвесторов тоже теряется. Посмотрите на объемы сделок. Вот эти вот столбики гистограммы, это объемы сделок. Ничего они не показывают. Они вот когда-то выросли, потом произошла вот эта красненький столбик, массовая распродажа, и все начало рушиться. Вот вам еще один пример того, что не надо влюбляться ни в какой актив, даже если это биткоин или либо еще что-то. Забудьте сейчас про биткоин. Ну, можно, конечно, не совсем забыть. Посматривайте на него время от времени. Не стал ли он демонстрировать обратно действительно рост. Но закон четко говорит, рынок растет, покупай. Рынок падает, продавай. Поэтому сейчас это только продажа. Вот вам еще один биткоин за 1 год. И опять-таки даже в мелком варианте он тоже ничего не показывает. И последние дни он вообще... Сделки идут очень-очень маленькие. Где-то вот завис на определенном уровне стагнирования очередного. И ничего пока что хорошего здесь не предвидится. Будет хорошее? Наверное, мы об этом скажем и, наверное, мы это обнаружим. Еще одна валюта. Вы можете сказать, ну хорошо, не биткоин, давайте другую криптовалюту посмотрим. Лайткоин. Лайткоин. Та же история. Те же самые столбики. Та же самая активность. Сейчас вообще никакой активности у лайткоина нет. И опять-таки обрушение. Опять-таки не влюбляйтесь в этот актив, если не хотите потерять свои трудом заработанные деньги. Еще одна криптовалюта, Ethereum, по-английски Ethereum, которая показывает точно такие же, в общем-то, графики, такие же рисунки, которые говорят о том, что мы очень серьезно находимся на спаде.
Посмотрим. Dogecoin, Doge, да? Та же картинка, может быть, нюансы какие-то лишь меняются, но все точно так же, точно идет один к одному. Ничего интересного здесь нету. Очень любимая всеми последнее время компания Tesla, да, перспективная. Мы слышим о ней много открытий, много всего разного происходит. Это и полеты в космос, и грузоподъемные ракеты серьезные разрабатываются. Tesla разработала, в общем-то, новые аккумуляторы и новые автомобили, которые сейчас все больше и больше набирают темпы. И я даже читала лекцию очень большую о том, что действительно благодаря Тесле происходит серьезная революция сегодня в автомобилестроении. Но я в той же лекции сказал, не инвестируйте сейчас в эти акции, потому что Tesla еще не набрала бизнес-энергию для того, чтобы действительно расти, как это сделал Apple. Поэтому посмотрите, она сегодня практически с прошлого года вот произошел скачок и стагнирует. До этого шла стагнация, и сейчас опять стагнация. Хотя не могу сказать, что это худший вариант, да, то есть, в общем-то, не самый худший вариант, и, в общем-то, где-то в какие-то моменты можно инвестировать сюда, но влюбляться даже в такую акцию нельзя, иначе жди беды. Посмотрите, Netflix, очень известная компания. Сейчас она ожидается еще больший провал. И, конечно, если кто-то играет на коротких позициях, но для этого надо быть профессионалом, можно на этом заработать. Но сейчас Tesla серьезно проигрывает. И это еще один момент, который, в общем-то, играет против таких любимчиков компаний. Посмотрите. Сколько времени мы любили китайскую экономику. И все говорили, надо инвестировать в Китай, надо инвестировать в Китай. И действительно, в 2004 году, в 2005 году, в 2006, в 2007 это было хорошо, это было здорово. И посмотрите, как вырос, в общем-то, буквально вот с 18 долларов за акцию, вырастает до 70 долларов за акцию. Мы в данном случае смотрим ETF, который называется FXI, за последние 15 лет. И что происходит потом? Кризис, спад и затяжной, ну это не кризис, скажем так, затяжной период стагнации, продольный рынок. А буквально вчера, дополнительно к этому, еще и объявили, что китайская экономика в следующем году, вот в этом текущем, точнее, году, в 2019, хорошо, если даст 0,5% роста валового дохода, да, валового продукта. То есть практически Китай высох. Сегодня он испытывает серьезнейшие проблемы. Я понимаю, что об этом, слава богу, говорят многие, и сейчас интерес к Китаю пропал. Но когда это было 7-8 год, все просто с ума сходили и говорили, вот сейчас он рухнет, и сейчас опять отобьется, опять вернется на прежние рубежи. Посмотрите, ведь те, кто сейчас говорит, вот не исключено, что вот мы сейчас у нас перед глазами будущее биткоина. Картинка точно такая же. Взлет, провал, откат небольшой, так то, что мы называем галочкой, да, вот, галочный откат. И потом стагнация. Посмотрите, с 2009 по 2019 год. Если вы такой любитель таких активов, пожалуйста, теряйте годы. В данном случае десятилетия для кого-то потеряны, кто проинвестировал в этот актив. Десятилетия. И ничего не заработано. Совершенно. Если вы уж такой фанат тех же биткоинов или другой криптовалюты, инвестируйте ради бога. Но вы точно так же будете тратить на это годы и десятилетия, ничего не зарабатывая и ничего на этом не получая. Подумайте очень серьезно. Еще раз, не влюбляйтесь в ваш любимый актив, как говорится, no matter what, да, то есть невзирая ни на что, не надо этого делать. Ну и сейчас я хотел бы сказать буквально пару слов о сегодняшнем рынке. Сегодня у нас 23 января 2019 года, и по ситуации на сегодня мы видим довольно-таки любопытную ситуацию. Перед нами индекс S&P 500, точнее это
ETF, SPY, который базируется в точности на индексе S&P 500. Мы сегодня наблюдаем мощнейшую зону сопротивления, которая, неизвестно, она может быть там выше, ниже, то есть если даже провести четко линию, мы вряд ли определенную, так сказать, потолок установим очень точный, и он находится где-то вот в этом промежутке. Мы сейчас с вами видим, и даже вот сегодня я наблюдаю за биржей, что активно бьется об эту линию, об этот вот рубеж, об эту зону, бьются цены, бьются индексы, и они неизвестно куда будут направлены. И специалистами, и я смотрел внимательно, базируясь на волнах Эллиота, четко обозначено, что возможно сегодня два сценария. Первый сценарий, первая волна у нас очень мощно отыграла. Сейчас пытается, в общем-то, сформироваться вторая волна. И очень высокие шансы, что она сейчас отыграет вниз, и мы заработаем на том, что падает. Потом она еще раз отыграет и очень сильно будет падать. Это сценарий номер один. Есть другой сценарий, и сейчас мы стоим на перепутье, куда же двинется рынок. Сценарий номер два. Это сценарий, который назвали треугольником, потому что, да, сейчас может отбиться. В любом случае, и скорее всего, что до 90-95% шансов, что все равно рынок упадет, и мы сейчас очень серьезно ставим на падение. Но при этом он не пробьет нижнюю точку и начнет отыгрываться. При этом обращаю внимание, что скорее всего, что он не пробьет максимумы, а будет формировать вот некий такой вот треугольник. Вот видите, я вам обрисовываю курсором треугольник, который не исключено, что растянется на год, на полтора, может быть на 2. Самое главное, когда мы знаем, что делаем, мы обязательно на этом заработаем. Поэтому надо быть совершенно спокойным к любому активу, и тогда все получится, все будет очень здорово. Ну что ж, на этом мы с вами наш обзор такой остановим. Ну что ж, на этом позвольте мне завершить мой первый выпуск такого, в общем-то, размышления, рассуждения возле биржевого камина. Ставьте лайки, дизлайки, пишите. Может быть, будут какие-то темы интересные, которые хотелось бы вам послушать, осветить. Темы могут быть самые разные. Единственное, что опять-таки я не планирую делать обзоры рынка, а что-то может быть учебное, человеческое, из области финансового планирования, общения и так далее, так далее. До свидания и всего вам доброго. Всем всего самого наилучшего.